Всем привет! Решил проблему со скрипящими дворниками, собственно говоря. Вот, пожалуйста, те же дворники Bosch. Ничего не скрипит, ничего не свистит, не свистопердит. Значит, как лечить? Очень просто. Нужны пассатижи, у меня в данном случае круглогубцы, вышли. Если у тебя скрипит, когда дворник возвращается, то есть будем говорить так, это он поднимается, а это он возвращается. Поднимается, возвращается. Итак, если он у тебя скрипел, как у меня, когда возвращался, то нужно крутить поводок по часовой стрелке. Вышел, взял, отогнул. Вот так. И по часовой стрелке, если они у тебя скрипят при возвращении. Если скрипят при поднимании, соответственно, против часовой стрелки. Вот и все. Вся премудрость. Всем спасибо. Ровных дорог.